Фокино продолжается двухмесячник по благоустройству и очистке территории. В рамках весеннего облагораживания города озеленители приступили к высадке вдоль центральных улиц молодых зеленых насаждений. Аллеи городского парка украсили декоративные кустарники. Подробности от Марии Поповой и Павла Жукова. С наступлением теплой весенней погоды у работников муниципального предприятия коммунального хозяйства начинаются по-настоящему горячие дни. Нужно успеть многое – завершить санитарную и формирующую обрезку деревьев, выкорчевать старые и больные, высадить вместо них молодые зеленые насаждения. В эти майские дни озеленители спешат наверстать праздничный простой. Буквально на следующий день после окончания небольших майских каникул они приступили к посадке декоративных кустарников в городском парке. В данный момент у нас в этом году саженцев из деревьев у нас маловато было. Лиственница, 5 штук мы посадили возле Замарии Цукановой. А в основном мы садим кустарники. В первую очередь кустарник размещают на клумбах. По словам Галины Чарушниковой, начальника внешнего благоустройства, такой прием позволяет сократить посадочные площади и немного сэкономить на закупке цветочной рассады. Она отмечает при этом, что спирея японская, кусты которой преобладают в посадках этого года, не нарушат общей ландшафтной композиции. А в летний период ее зелень и мелкие розовые цветочки станут выгодным фоном для ярких цветущих растений. У нас клумбы идет до 60 квадратов. 30-60 квадратов клумба большая. Очень много надо цветов. На данный период этих лет цветы очень подорожали. И мы решили внутри садить именно маленькие кустарники, которые цветущие. Всего в течение этого весеннего сезона планируется высадить на улицах, в парках и скверах городского округа порядка 120 кустов миниатюрной спиреи и около 100 штук декоративных кустов пузыреплодника. Эти культуры имеют выгодную для озеленителей особенность. После стрижки они приобретают любую заданную форму. Высаженные вдоль центральных аллей городского парка, со временем небольшие кустики превратятся в красивую живую изгородь.